воняет он котнем. А, кран сливной. Да, 5 штук. Предпусковая подготовка тепловоза. Рельсы. Маленькие рельсы. У меня в пазике только 3 крана. Ну тут с каждой головы, да, ну точнее с каждой стороны. С каждой стороны радиатор. Отопление тоже, да? Отопление 2 крана. Аж 2. Подача и Да, обратка. подача и обратка. Так, идем обратно. Не совсем. Здесь где-то они? Такая остановочкой. А краники такие же. Краник раз и краник 2. Хороший краник. Надежный. Это последнее, да? И ключик сразу тут. О, как все предусмотрено. Ну, значит, хорошая рельса, раз он сюда не пошел погулять. Так. И возможно кабина. А в кабине сливной есть? Для прокачки. А, вот этот, он вверх стоит. Для прокачки. Это закрыт? Да, вроде закрыт. Вот открыт. Да, закрыт. Что, заливаем воду? Да. Мне самому интересно, откуда. Вот она система. А одно? Одно. Теплая водичка. Экипировка тепловоза. Зимний запуск. Ниоткуда не закапало. Не должно. Не должно. А там посмотрим. Так, прогоняем воздух. Сейчас фонтан будет. Приближается. Что там, проваливается? Есть. Так. Заводимся. Это у нас вроде нейтраль. Ага. Ой. Нейтраль. Мы вперед покатились? Мы назад покатились, но уже не катимся. Мы туда покатились? Да, мы чуть-чуть туда, потом он сделал вперед-назад. Так. Как будто уперся в что-то. Ну чё? Ах, этот звук. Песня. Что, по чуть-чуть выиграть? Подобрать чуть-чуть. Да, потихоньку до. Удобная показалась.
Мы ехаем. Холодно. Страшно. Воздуха-то нет. Краны на воздух. Мы просто сейчас можем скатиться, поэтому... И потом нас никто не словит. Да. Не, я знаю, как его остановить, но... Ломать же ж не надо. Не ломаю. Еще? Да, в принципе, достаточно. Все. Папа показал. Коробка тут. Хуже. О! Механика. Греемся. Греемся и накачиваемся. Фанаты дизеля и ЕМЗ, ставьте лайки. Кому-то будет сегодня тяжко. Кому-то будет очень тяжко сегодня. Рельсы скользкие, как каток. А тут горочка. Так. Потихонечку выползываем. На лед выезжаем. Главное остановиться вовремя. А тут хоть бы вообще остановиться. Даже остановились. Ну почему я такой невезучий? Кулису вправили. Так, реверс есть. Наша любимая вторая передача. Ну и потихонечку. Так, стрелка у нас что, по маршруту? Да. Так что только медленно. Или мы не остановимся? Остановились? А ну. Так. Первая вроде. Пробуем. Это, наверное, не лучшее место для эксперимента.
Саш, там передачу нашел. Если нашел. То есть Да. это первое? А, на. Что-то. О! Вот наша скорость. Вот так мне спокойно. Лет за 5 доедем. О, вот это да, вот эта скорость как раз для этого места. О, снегоочиститель, привет. Да, наш зимний спасатель. Вот, ребят, холостые обороты. Первая передача, как выглядит на этом тепловозе. Быстрее, чем я пешком пошла. По сугробчикам. Тут сугробов сейчас нету. Ну, или на снег на листе есть. Сугробчики. Так, тут уже вторую, наверное, можно. Более прямой участок. Я не знаю, как это работает. Но реально так сидеть удобнее. Нашей спиной к окну туда садятся. Ну вот спиной к окну я ехал, как-то оно. Не так. Может потому что руку в окно можно высунуть и облокотиться таким образом. Мамочки. Ой-ой-ой. Какой тут поперечный уклон злой. Давай. Давай. Прям на уровне нас вторые рельсы. Ага. Классно. Это ж там вагоны, да, разгрузочные. Так, не буксуй. Не надо. Да, погода такая себе. Еще даже снег и мороза тебя не останавливают. Да? Вообще. Дайте паровозикам пару. Даже камера покрылась.
Ехали, вагончики посмотрим. Так. Что там? Что, едем? А, стрелка. Да, ребят, погода дрянь. Як сказано, блядь. Хотел вид снаружи поснимать, но из кабины все-таки лучше. Так, стрелочка. Какой это кайф все-таки. Я не знаю, как это объяснить, передать. Едем. Сюда задувает. Так, тут у нас подъемчик, да? Да, чуть раскол, то можем Не здужать. вернуться в исходное положение. Да, у нас есть такая возможность. Сейчас мы вам покажем рампу, где разгружаются вагоны. Телефон лучше видно, чем глазами. Горка еще есть? Поднимаемся еще? Да. Практически туда до дерева подъем. Ага, понял. Мы поднялись над депо. Вот такая насыпь тут. Так, у нас стрелка на боковой. Прямо тут хрена. Тормозим. Ага.
Едем? С той стороны. Да, ребят, видимость тут, конечно, в такую погоду. У вас на экранах все видно гораздо лучше, чем у нас тут в жизни. Вот они, трудяги местные. Собственно, тепловоз без них это просто груда железа, которая сама себя таскает. Основное это вагоны. Так, сейчас чуть ближе подъедем. Покажем вам разгрузочную рампу. Так, ну, ближе я не вижу смысла подъезжать. Так, а коробка, пощади меня. Вроде нейтраль. Да. Что, сходим. Пусть пока работает. Ну вот, ребят, сюда привозится торф. Они погруженные, да, сейчас? Там вроде горочка была. Горочка-то на привычке, наверное. Вот они, ребят, те самые бестормозные вагоны, о которых я говорил на прошлой нашей вылазке. Не закрылся люк, да? Да, Вот он торф. торф. А это, собственно, приспособление. Это, я так понимаю, какое-то местное ноу-хау, или оно так и задумывается? Так задумано. Так задумывается, да? То есть, получается, вагоны у нас открываются вручную, да? А закрываются вот этими вот Научное название аппарели. аппарели. Так, а это лебедка вагона таскать? Да, подтаскивать вагоны. Используется, работа? А, вот. Ну, покажем ее. Это у торфа такой запах специфический? Да. Ага, вот система управления лебедкой. Из разных месторождений разный запах. А, наверное, есть какие-то гуру, которые могут по запаху определить. Да. Вот сюда, собственно, открываются люки у вагона, если вы что-то видите. И торф ссыпается через вот эти люки вниз. И получается, а там конвейер? Там конвейер. Там конвейер, прикольно. Это букса со скольжением подшипниками, да? Да, запах, ребят, специфический, и он напоминает... Что он напоминает? Навоз какой-то? Что ли? А где лебедка? Сама? Внизу где-то? Ну, вот это что вагоны таскать. Там крючок. А где сам механизм? Механизм там. А, она, чтобы вытягивать, стоит. А, я понял. Груженый загоняется тепловоз. Все, я понял. То есть тепловоз их сюда загоняет? Да, там А, вон она же где, я Лебедка. понял. Ну и контактора, да. на выход. Я понял. А за что их цепляют? А там посреди вагона специальное ушко. А, вот все, да, вот оно. Вот ухо. С двух сторон ушки. Ну, вот такая вот разгрузочная рампа. И это все, ребят, работает. И мы будем надеяться, что оно еще будет работать, потому что, к сожалению, ситуация на таких дорогах обычно не очень. И они, получается, просто скольжением, да, задвигаются наверх, Да, получается люк полностью внизу, а потом уже... плавненько вверх, а тут его уже кто-то руками должен зафиксировать. Да, тут уже бункеровщик, ломик. Вот наш агрегат там сияет прожектором. А, вот на качении.
И вот, собственно, по поводу вагона, можете, не знаю, ну тут, как говорится, не докажешь, если захочешь прикопаться, но тормозного оборудования здесь нету. Если на одном вагоне тележка есть. Тут тормозное оборудование. Но что интересно, что тут подшипники скольжения живут и здравствуют до сих пор. А, вот же она. Вот лебедка. Такая прикольная. Ну, и получается, что отсюда торф по транспортеру. А, тут вагонопрокидыватель есть. Пройдем, посмотрим сейчас быстренько. А, даже так? То есть он никогда не работал? Говорят, для испытаний вагон загоняли. Потом, наверное, все остановилось. В него зайти можно? Постоянно. Ребят, такая стрёмная конструкция весьма, я вам скажу, когда здесь находишься. И вот тоже ж. Тут суть другая. Тут, получается, заезжает вагон, скорее всего, фиксируется чем-то, да? Фиксируется Да. автоматически во время вращения. А, даже так. И он, получается, что вот эта вот вся хреновина переворачивается полностью. И торф всыпается с перевернутого вагона. То есть тут люки не нужны. А, вот же ж он на эти штуки ложится. Подушечки вот эти, правильно? И там тот же конвейер. А ленту конвейера мы, наверное, не увидим. А лента конвейера, Она, наверное, присыпана. Торфом. Ладно, запчасти осмолен. Там можно спуститься Здесь, получается, лента уже пошла туда конвейера в, собственно, переработку. на самый-самый верх. И там уже у нас делаются торфяные брикеты. И здесь у нас даже остатки былой роскоши, даже кусочек пути уцелел. А то, что в тупике в конце, То котельная. вот это вот прямо в рельсы в нее упирается, я имею в виду, вот это вот. Да. Ну, котельная чуть левее, А вот это? галерея Ага. конвейерная. А, там, наверное, тоже был этот. Все, я вижу, там он. Тоже так само бункер организован. То есть это был еще один разгрузочный пункт, но он Почему уже. был? Есть. А, даже так? Котельная работает. Даже. Все, до меня теперь дошло. Это на котельную разгрузка идет отдельным этим. Да, туда уже отборный торф. Отдельно торф идет на котельную. Вот оно что. Все, прошу прощения за свое невежество. Понял? Ох, какая цепура. И мотор сверху. Так. Ну вот как-то так. То есть разгрузку торфа мы показали. Я надеюсь, что мы успеем. Еще как-нибудь покажем вам, как его добывают и загружают. Это тоже, я думаю, там есть на что посмотреть. В комментариях много было вопросов, что за узкоколейка, что возят. Торф возят. Торфовозная. Что такое торф, да? Ну что такое торф, уже Google в помощь. Отсюда такое ощущение, что в этой будке кто-то есть и свет горит. Там должен оператор сидеть. А, вот еще одна лебедка, да? Да, специально для опрокидывателя. Чтоб с опрокидывателя вытаскивать. Там где был пульт управления. Ну а вот наш красавец, на котором мы приехали сюда показать вам. Ну что, в депо. Ну, ты меня уже заменить решила, машинист. Да, сфоткай, типа я машинист. Сфоткай, типа я машинист. Ну что, ползем обратно. Пойдем. Так, я помню, что здесь была подсветка приборов. Ее бы найти. А, это подсветка кабины. О, ну, Такая подсветка. толку немного, но антураж. Где наш задний фонарь? Дело Не, в ну. том, что приборы заводские фосфорные. О, есть. Они типа должны, ну, светонакопительная масса. Подсветки хватало. Сейчас на новых приборах. Так, ну что, вырушаем. Погнали. Только улиточной скорости. Прожектор тот нам не нужен пока. Вроде включился. Так, ну тут уже на второй можем, да? Борьба человека и машины. О. И ехали.
тросик бы натянуть. Ну, что, не работает? Работает. Просто такая черепашья скорость. Что неощутимо. Да. Не, ручной газ удобная штука. В прошлый раз я его не оценил, бо я тут шарахался каждого стыка. А сейчас уже попривык, уже обнаглел, уже. Герой. Уже такой, да, весь из себя машинист. Более понятная обстановка. Да, обстановка более понятная хотя бы. Хотя бы я понимаю, что если рельсы тут меньше, чем угол меньше, чем 45 градусов, значит ехать можно. А Ладно. если более острый, значит надо чуть-чуть тормозить. Нам стрелку переводить не надо? Не. Обратно не надо переводить? За собой. Класс. Стрелку чуть-чуть сбросим скорость. Фиксатор такой тугой. Зачем он здесь вообще нужен? Хотя, мне кажется, она и без него фиксировалась бы нормально. Или это типа, чтобы случайно ее никуда не деть, эту ручку. В принципе, ну, расчет на то, что скорость набрал, туда Выставил и да, всё. Наблюдаешь за дорогой. Что интересно, что пишут, были модификации Ту-6А, там где штурвал ставили вместо этой ручки, но потом поняли, что машинисты ей пользуются очень редко и только на прямых перегонах, а на узкоколейках прямые затяжные перегоны это нечастое вообще явление, и поэтому стали обратно эту ручку ставить. Напоминаю, тепловоз Ту-6 переименовался в Ту-8, стал похож на именно вот этот, потому что тот же дизель, и выпускается до сих пор. Первоначально здесь стоял язовский двухтактный дизель, но они все уже давно отработали свой достаточно небольшой, недлительный ресурс и были успешно заменены на православные EMZ 236. А мы здесь можем скатиться, в принципе, да? Мы сейчас, получается, двигателем тормозим. Зато если напишут, что будни лифтовика или мотогодезинное депо Киев скатился. Скатился, ну да. Не Да. скатился. Если я сейчас нейтралку включу, да, я бы скатился. Ну так это хотя бы оправдано было бы, а так Не оправдал надежд. не скатился. Не скатился, да. Съехал. Тоже, кстати, хорошее слово. Наклонной. Да. Вот в чем прелесть железнодорожного транспорта? Можно вот так вот взять, А, ну да, не а воно їде. Рулить-то не надо. Даже что-то видно стало. Кстати, вроде дождь закончился. Он Ну нам это портил. с мокрый снег был. Он нам подпортил самое важное, когда мы лазили. А потом такой, а ну вы в кабине, чего? Я сейчас тоже выйду, а камеру нормально. А я останусь у дуйчика, он тепленький. Да, он кстати, греет. я вот удивился, но прогрелась машина очень быстро. То есть мы реально мы выехали из депо. Так вот даже тоже. А, ну вода ж теплая была. Но мне кажется, что мы ее залили, она сразу приняла температуру окружающей моторной среды. Морозочка практически нет. Ну да. Не, просто с калорифера сразу тепло пошло довольно быстро. Не, классная машина, реально. Семерка, кстати, дольше греется. Ну там же и объемы Ну воды. да, 40-литровый V12.
Хватит? Да. Итак, включаем намордный прожектор. Как у нас там зад выключается? Я не помню, какой тумблер. А, угадал. Так, реверс. Вот сюда. О, есть. А, это сейчас квест заедет в депо. Переступаем все неровности. Да, капотом вперед не так страшно ехать. Все неровности где-то там далеко. Там снегочисток экстремально выглядывает, стрелку видно плохо. Кажется, что мы прям на него едем. Да, я ж помню. Просто сдалека кажется так. Вот такой здесь забавный снегоочиститель присутствует. Хоппер какой-то интересный. Это хоппер? Коротенький такой. А ну, смогу я с первого раза в депо заехать?
по льду и снегу. Ну, похоже, что да. Ничего себе. У меня даже получилось это сделать. Нейтраль. Вот она. Так. Поехали. Есть. Маневр сцепка. Еще? Ну вот, мы приехали, мы на передаче. И на тормозах тоже. Красота. Так, это я повыключаю все, чтобы аккумуляторы не высаживать. Чтобы завелись потом хорошо. Да тут сейчас тепленько еще будет. Закрыли. А? Центрифуга еще тарабанит, да? Да. Вот он звук останавливающегося дизеля. Что я тут нормально? А, так я четенько. Отлично. Маневр сдал. Так, продувка этого я хотел. Так, масса есть. Ну, если можно. Это что? Конденсат. Конденсат вкуса. А, это отдельно этот стоит? Да, я понял. А на дне там нету? На резервуаре? В резервуаре с другой стороны. Ага. Ага. Довольно-таки громкий. Да я ж помню, я ж хочу. В прошлый раз не снял, хочу показать людям, как продувка резервуаров происходит. Так. Ну вот эта ручка. А, полностью надо, да? А, ну да, там вон даже видно его. Я глазами Пар. через запотевший, да, вон видно пар такой типа идет. Прикольно. Ну да, сейчас же воздух дико влажный, конечно. Оно. И сливаем воду. Кипяточек. Не обжигает? Да, довольно-таки горячая. Я ж думаю, что... Будем начать с двигателя. А, подача в смысле? Подающая. А этот краник? Сейчас мы двигатель опустошим. Получится меньше давления. Нам проще. Это она вот так вот Да нет, просто. какие-то трубочки одеть бы. О! Мы превращаемся в паровоз.
паровоза тоже кипяток херачит. Так, я туда не пойду. Там опасно. Показываю вам, ребят, и ну, не знаю, как это назвать правильно, разэкипировку тепловоза. То есть, что делается по приезду в депо. Собственно, необходимо слить воду, потому что здесь хоть и отапливается все, но мороз может подкрасться. Вот. Кошка. Кошка. Привет. Привет. Я так и знал, что ты сейчас выбежишь. Так, пошла вода. А, вот. Ну, собственно, сливается водичка. Ну, на этом все ж, да, получается. Воду слили, резервуары продули. На этом все. Всем спасибо. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. А ямка. Чтобы не писали потом, что надо было котика угостить, а мы этого не сделали. Вон, угощаем. Видеопруф. Кошка ест. Дичь голодная. Голодная. Ну, сейчас перекусим.